То есть на этой неделе я веду курс для журналистов всей Скандинавии, северных стран, перед чемпионатом мира в России. Люди объединяются, слушают друг друга, слушают советы, чтобы узнать, как я могу работать как честный журналист в России. Какие будут препятствия, какие опасности, как я должен готовиться к этому, потому что я хочу честно делать свою работу там и вернуться целым и чувствовать себя достойным журналистом. Я прошу прощения, если в двух словах, то можно описать, что вы расскажете этим людям на семинаре? Ну, я буду говорить в основном о том, что для частного человека Россия не более опасна, чем другие страны. То есть это соблюдать нормальные рутины. Но есть особенности. Допустим, быть очень бдительными, там повышенный риск встретиться с сложной информацией. И чтобы проверять, и эта ложная информация иногда скрывается очень хорошо, чтобы ты должен быть более бдительным, чем у нас. Наши достаточно наивны. Я сам достаточно наивный человек. Вот вы так про Трампа так аккуратно говорите, а при этом практически его цитатами говорите. Ложная информация, фейк-ньюс. Да. Да? Да, конечно, это потому что я не говорю, что Россия родина ложной информации, но она использует активно это. И это делает не какая-то группа, которая сидит в Кремле и все это делает. Это делается профессиональным с людьми, которые на этом зарабатывают деньги и служат, значит, спецслужбами.